Всем привет, друзья! С вами опять Юрий Сербин. Не думал, что так быстро, не ожидал, не планировал, но так случилось. Приобрел я себе БУ трактор японский Yanmar FX 175 1989 года рождения. Более подробно, друзья, после рекламы, так что не переключайтесь, будет интересно. Так, ну с чего начать? Трактор покупать, конечно, у меня в планах было, но, скажем так, не так быстро, не в этом году, потому что были другие планы. Вот. Ну так сложилась судьба, что вот привела она меня к нему. И, в общем, вот он у меня здесь во дворе стоит уже. Значит, с чего все началось, друзья? Чисто спонтанно. Пошли мы с женой покупать ей обувь. А рядом с этим обувным магазином находится точка, где продают всякую технику, там мотоблоки, трактора. Ну, короче, зашли с женой, посмотрели обувь, вышли с магазина, и я ей говорю, стоял там такой синий Исеки Seal 21, тоже японский БУ. Вот. Говорю, давай пройдем, посмотрим. Попускаем слюньки, я попускаю слюньки, жена меня, конечно, поддерживает во всем. Ну, короче, было более интересно мне, чем ей. Значит, пошли мы, походил я. Ну, думаю, зайду к ребятам прямо в магазин, поспрашиваю, что почем. Вот. Разговорились. И ребята говорят, пришел трактор Yanmar. Буквально вот недавно только сгрузили, ничего к нему не подходили, даже не знаем, там масла залиты, какое состояние. Если хочешь, пошли посмотрим. Вот. Ну, давай. Открыли, в общем, этот ангар там, где он стоял. И знаете, вот первый раз, когда я его увидел, вот глаза на него посмотрели, что-то похожее было у меня с женой, когда я ее первый раз увидел. Я, друзья, влюбился в этот трактор. Реально влюбился. Я посмотрел, подержался вот за колесо, спросил, какая цена. Наперед забегая, скажу, что они мне сделали скидку, так как знают меня, мои подписчики смотрят мои видео. Я знаю, что они смотрят меня сейчас. Вот, привет. Спасибо вам, ребята. Значит, в общем, поговорили, поехали мы домой. Я, друзья, не спал всю ночь, можно сказать, до 4 утра. Думал, что делать. Хорошую цену предложили. В общем, это не секрет, 4300 в долларах. Посмотрела в интернете, таких тракторов, во-первых, уже почти нету, а во-вторых, такой цены тоже не найти. Ну и на следующее утро поговорили с женой. Она всегда за мной идет, куда я, туда и она. Всегда меня во всем поддерживает. Она только за. В общем, решили брать. Звоню я ребятам, говорю, приеду. Говорит, приезжай, как раз вот приехали на работу. Будем сейчас открывать этот ангар. Хотим завести, потому что трактор реально не заводился. Поставим новый аккумулятор. Вот, кстати, мне в подарок новый аккумулятор подарили, спасибо. Вот. Придешь, прямо перед тобой заведем, посмотрим, пощупаешь, поездишь, как оно, что. Завели, завелся с полтыка, выехали, сел, поездил. Ну, что сказать, друзья. Если бы мог, вот так вот обнял бы, знаете, вот. Ну, это человек, который продал этот трактор, предложил мне такие условия хорошие, что бери этот трактор, забирай, без денег.
катайся неделю, две, там, сколько душа пожелает, вот, тестируй, мучай, и потом или деньги перенесешь, вот, или приженешь назад трактор. Ну, конечно, я согласился, вот. Пригнали мы этот трактор домой, друзья, и вот он сейчас стоит у меня в дворе. Почему же все-таки я взял японский старый БУ трактор 30-летний, когда за эти деньги, что я за него отдал, можно было взять новый китайский? Ну, друзья, самое первое, это то, что, ну, к такой технике у меня лежит душа. Почему-то все боятся такой вот БУ японской техники, типа это лотерея, повезет, не повезет. Я, друзья, решил сыграть в эту лотерею, поставить свою ставку и как она сыграет. Значит, вместе с вами будем наблюдать за его работой. Я не скажу, что он будет выполнять все работы, которые выполнял у меня мотоблок. А вот, например, вспашка, фрезеровка, понятное дело, культивация, барнование, вот такие объемные, скажем, может быть, даже немножко тяжелые работы я оставлю трактору. Эта техника настолько интересна, что вы себе даже не представляете. Очень мало видео, детальных обзоров такой техники. Есть там видео, которое там пробежался вокруг, вот такой вот стоит, продается. Все. Детально никто про них не рассказывает, так как техника старая, ее осталось мало. А техника очень-очень интересная. И вот для такого контраста, для такого вот разнообразия, друзья, я ее взял не только для себя, для своей семьи, для того, чтобы спина не болела, это понятно. Мне хочется показать вам технику, которая создана для людей, в которой продумано все до мелочей, которая, я надеюсь, будет ходить еще столько, сколько она проходила. Почему у меня такое доверие к японской технике, друзья? Я вам скажу, что я работаю на спринтере. Ну, скажем так, я ездил на 4 спринтерах, вернее, знаю 4 спринтера, Mercedes Sprinter Bus, которые отходили, ну, один уже отходил 700 тысяч, это самый такой пробег большой. В нем уже мотор делался. Вот. И еще 3. На одном из них сейчас по сей день езжу я. Так вот, я что хочу сказать, что вот такие машины, они неубиваемые. Я проехал где-то 150 тысяч за 2 года на спринтере. Я менял только масло в двигателе и фильтра. Ну, по ходовке это понятное дело, там это у нас такие дороги, что без этого никак. Я про трансмиссию и про двигатель, то есть никаких проблем, абсолютно. Каждый день по 300 километров, 300-400, каждый день. И вот такая вот техника внушает доверие, хотя она старая, спринтер 2005 года, и он еще будет бегать и бегать. Ну, это такой был пример, что старая техника, немецкая или японская, она работает, она работала и будет работать. Да, запчасти к нему будут дороже, раза в 4, может быть даже 5, а может быть даже больше. Но, согласитесь, и ходить оно будет аналогично. У меня растет 2 сына, и я надеюсь, что эта техника будет работать и у них. За вот эти 3 дня, что я на нем катаюсь, друзья, фрезу я не включаю, потому что ее там нужно будет еще перебирать. Это я вам немножко позже покажу, в каком она состоянии. К ней там нужно руки приложить немножко. Вот. А трактор, ну, трактор вообще без вопросов. Масла поменяли, фильтра поменяем. Знаете, это 1989 год выпуска. На какой технике, вот мысли в голову лезут, в то время работали люди. Техника сделана для людей. Тогда. Я просто не могу себе представить, какая техника на сегодняшний день у этих японцев. Может, кто-то из вас думает, что на такой трактор никогда не насобирает. Это неправда. Я такой же, как и вы. Я также думал, что вот, блин, хочется, как его, денег не хватает. Денег никогда их не хватает, сколько бы вы их ни зарабатывали. Я вам открою один секрет или совет, можно так сказать, как насобирать деньги. Смотрите,
Это с личного опыта. Откладывайте 10% со всей вашей прибыли, которая поступает в семью. Вот отложите 10% каждый месяц. Вы увидите, что пройдет год, пройдет 2, пройдет 5. И вы сможете себе что-то купить полезное, интересное или ту вещь, про которую мечтали, можно сказать, всю жизнь. Ничего невозможного в этой жизни нету. Просто нужно перед собой ставить какую-то цель и идти к ней. И вы обязательно к ней дойдете. Ну а в общем я скажу, друзья, что это не техника у нас дорогая, это мы с вами бедные. Ну и давайте теперь я вам вкратце так обойду, общий обзор трактора покажу. Детальный обзор по-любому я сделаю видео, тест-драйв, как все работает. Ну, сейчас у меня просто одни эмоции. И мне еще нужно его изучить, и электронику, гидравлику, в общем, все. Так что давайте обзорчик. В общем, друзья, под капотом трехцилиндровый японский двигатель 3TN75 на 17,5 лошадок. Полный привод, передний мост отключается. Значит, резина передняя 6х12, задняя 8,3х22, если я все правильно понял. Резина еще родная, потресканная, Bridgestone. Хорошая резина. Не буду ее ни на что менять, пока вообще не полопается, пока не спустит. Очень мне она нравится. Такие грунтозацепы, смотрите, какие у нее широкие. Сам протектор выступает за ширину колеса. Значит, фреза 1,30 сантиметров. Вот. Фреза такая ушатанная, конечно. Руки к ней по-любому нужно приложить. Вот тут вот на цепной передаче даже пробки нету. Вот видите, я не знаю, что там в середине. Ну, откручивал вот эту вот контрольку, то масло бежит. То есть масло есть и, кстати, без воды. И проверял уровень в самом редукторе фрезы. Тоже масло есть, слава богу. Понятное дело, что техника такая лежит на улице, ждет свое времени. Так, дальше идем. Снизу ножи. Значит, ножи такие подуставшие. Но я думаю, мне на пару лет еще и хватит. А там немножко разбогатеем, поставим новые. Хотя это японская сталь. Таких ножей, наверное, у нас уже и не найдешь. Не хватает на фрезе такие здесь откидные ложечки, такие ложатся, чтобы саму вот эту вот межу, или как от соседнего прохода такой бугорок остается, они ее разлаживают. Ну нету, ну это ничего страшного. И нету опорных колес, хотя они и не нужны, так как здесь все электроника и глубина регулируется. Скажу, друзья, что здесь нету ни единого механического рычага управления навеской. Все электронное. Вот этот вот компьютер, вот этот рычаг тоже электронный, от него идут там, в общем, провода. Все работает, детальный обзор будет, как я говорил. Значит, вот такое состояние. Свет, ближний, дальний. Колея, кстати, тоже регулируется. Есть два положения, вот такое, как сейчас у меня. Это получается 90 по центрах. И колеса меняются местами. Если поменять местами, у них центр смещен. Вот, будет шире. Насколько шире, не знаю. Буду переставлять, буду смотреть. Фишек здесь очень много. Хочу показать одну из них. Как японцы продумывают все. Смотрите. Это выхлопная труба. И вот болтик на 6. Откручиваем болтик и регулируем саму струю дыма. Можно установить так, как сейчас у меня. Можно в любую сторону, можно назад, чтобы дым летел. Ну, это просто фантастика. Ну и продолжаем такое состояние. Все, друзья, при нем. Сиденья только поменяли. Это уже, наверное, с какого-то китайского трактора.
Я не знаю, потому что саморезы свежие. В японских тракторах оно более удобное. Ну и это нормально. Пойдет. Кстати, нацепил, даже с девятки снял чехол с руля. Ну, он у меня там порванный. Вот. И как раз подошел. Четко теперь, удобно так. Руль такой в руках, мощный. В общем, друзья, ждите от меня более подробного видео, тестирования. Более подробно расскажу. Сам еще разберусь немножко с этими всеми рычагами, кнопочками и так далее. Вот. И обязательно все вам покажу. Техника очень-очень интересная и достойна нашего с вами внимания. Мотоблок остается все по-прежнему, так что не переживайте, будут какие-то самоделки по-любому к нему. Вот. Ну а трактор это так как бы в помощь на будущее и для спины, и в общем с ним лучше, чем без него. На этом все, друзья. Всем пока-пока. С вами был Юрий Сербин. До новых встреч.